Министерство лесного хозяйства проводит акцию «Неделя леса» называется. В апреле она в основном всегда проходит. Каждый год эта акция приурочивается к определенным событиям. Было это и 70-летие освобождения Республики Беларусь от захватчиков, было это и 140 лет мечу Колесова. В этом году она приурочена восстановлению леса на участках, которые были повреждены стихийными бедствиями. Мы старались подобрать участок, чтобы и нам было до него и добраться удобно. Здесь была разработка карьера под строительство автодороги М5. А в основном лесхоз поврежденные участки восстанавливает, как и все остальные области нашей Могилевской области, на территории Червинского и Смолевического. Акции Бобруйским лесхозом запланировано посадить около 60 гектар насаждений. Всего в этом году план у лесхоза 290 гектар, но 60 будет посажено в рамках этой акции. Сегодня мы находимся на территории Бобруйского лесничества. Наша миссия – высадить эти маленькие саженцы, чтобы через много-много лет вырос красивый сосновый лес, чтобы нашим людям было свободно дышать чистым воздухом.